Проект «Нейромаяк». Чувства гибнут, когда швыряешься ими на ветер. Автор Анастасия Альт. Читает Артем Жабин. Он рассматривал переливающиеся в свете фонарей сосульки, прислушиваясь к хрусту снега под ногами того, кто опоздал. «Ну, Эйден», — кивнул он в ответ и почесал лоб под колючей шерстяной шапкой. Второй уселся рядом и помолчал, провожая взглядом редкие снежинки. «Принес?» «Да, давай». Нова развернул на платке квадратный замшевый лоскут и насыпал пригоршню искрящихся бусин. «Вот, чувство стиля возьми и чувство прекрасного для своей». «О, спасибо. Замучился с ней. Растишь, а возьмет и все плоды разбросает». Эйден выгреб из кармана свои светящиеся жемчужины. «А вот есть чувство гордости за достижение. Хватит твоему прозябать. Может быть, милосердие возьмешь для кого-то из своих? Есть где посеять сорт сострадания?» Не возьму. Не растет. Надо в одну душу с совестью сажать, а не принимается. Только в зависть пойдет. Зависть глушит, особенно если страх сильно разросся», — вздохнул Ноа. «Это да, у меня то же самое. Я симпатию привил вместе с отвращением к безобразному. Думал, в одной душе с чувством юмора хорошо в рост пойдут. Хрен там плавал». Эйден безнадежно махнул рукой. «Как насчет чувства долга на рассаду?» Ноа переворошил переливающиеся капсулы. «Возьми, рискни». Эйден пожал плечами. «Я сколько ни швыряю, не кустится. Торчит себе пустым колом без толку. Чувство благоговения давно не сеешь?» «Настоящий сорт страха Божьего не достать. Одни модифицированные суррогаты норовят всучить». Но грустно покачал головой. «Я пробовал чувство любви рядом с энтузиазмом сеять. И знаешь, иногда прям хорошо плодоносит», — чуть приосанился Эйден. «Нашел чем удивить. Ты еще про заботу с доверием вспомни. Была польза, а тут только прорастет, бросают, не пестуют, не лелеют. Слыхал? Можно привязанность на всю жизнь вывести». «Да, много болтают. Мы-то вырастем. А люди или зеленым сорвут, или переспеть и сгнить оставят. Эх, вот, кстати, любопытство возьму». «Да пожалуйста. А чувство ревности чем пропалываешь?» «Ой, не трави душу. Там если неуверенность расцвела, все, уже ничем не выведешь». Помолчали. Снегопад стал гуще. Пушистые хлопья перешептывались в пустой аллее. «Ладно, пойду». Эйден аккуратно сгреб часть бусин в карман, встал и пожал руку коллеге. «Спасибо». «Тебе спасибо», — печально улыбнулся Ноа. Ангел осторожно свернул лоскут с семенами чувств и бережно убрал сверток поближе к теплому сердцу. Подписывайтесь,